В этом году служба фиксирует беспрецедентное разрушение дорожного покрытия. Это из-за того, что интенсивность, естественно, движения возросла на этих маршрутах по без оккупированной территории. Вы как специалист можете сказать, в каком состоянии находятся дороги? Насколько хуже, допустим, ну, ситуация, чем в прошлом году, вот именно учитывая большой грустный транспорт? Ситуация намного хуже, чем в прошлом году, в связи с тем, что... Опять же повторюсь, движение большегрозного транспорта массово перешло на дороги, не предназначенные для такого грузопотока, и это увеличение произошло в разы. Поэтому просьба к водителям, к транспортным компаниям переносить свои маршруты во время летнего зноя, во время высокотемпературной активности Солнца и климатических наших условий для того, чтобы мы сохранили эти дороги в осенне-зимний период и смогли произвести качественный в срок ремонт. Доброполе, Красный Лиман альтернативным маршрутом следования является по дороге Н-20 до Константиновки и потом переезжаем на Красноармейск, на Доброполе. Там дорога более высокой грузоподъемности, которая позволяет принять более высокий вес ну данного роза